Костер подбрасывают дровишки. А дровишек нет, что делать? А, вон дровишки. Веточки, видишь, еще есть. Можешь подбросить веточек. Сейчас я... Вот. Только смотри, чтобы за границу костра ничего не уходило. Понял? Чтобы огонь не переметнулся на траву. Когда в костре много травы, он начинает дымить. Особенно осенью, когда листья жгут. О, И этот дым стелется по земле. и это Выкуривает разные личинки. Во. Вот, Росиня себе занятие нашел. Это не занятие, это бабушка так сказала. Правильно. Нагребай поближе, чтобы угольки не перескочили на сухую траву. И на сухие ветки. Такие ветки ничего, они и так говорят. Угу. Ну вот видишь, как И весело можно на даче. подымить. Видишь, как весело на даче сидеть. И костерок зажигается, видишь? Оп. Сейчас я его побью чуть-чуть. Разгорается Беру еще костерок. мусора подложить.